О, как вы считаете, любят ли тараканы одеколон? Ну, парфюмерию. Вот я ее люблю. И, видимо, таракан любит. Вот маленький тараканчик в тестере, который себе нормально живет. Это не подстава. Это реально случай с тараканом. Парфюмированная вода. Дорогая. Называется, как она называется? Называется вот так вот называется. Вот. Реально все это закручено. Никаких подстав тут нету. Ну, то есть она реально брызгает. Ну, это уже сломали. О, брызгает. Вот она брызгает. О. Такая вот водичка. Жалко, блин, целый этот флакон, его выбросили, блин. Так вот можно хотя бы в сортире, я не знаю, там брызгать обувь. Вон тараканчик, блин. Это вот с завода шло. Дорогая парфюмированная вода, и тараканчик там присутствует. Блин, вот как он мог попасть туда? Я вообще не понимаю. Вообще не понимаю. Ни хрена же это же не прикол. Это же не прикол. Так, где он? Вот он. Вот он, блин. Таракан. Ну вообще. Вот он. Таракан, блин. Ну вообще. Ну что, я люблю парфюмерию, тараканы любят парфюмерию. В общем-то, здесь ничего удивительного нету. Все хотят, чтобы от него хорошо пахло. Там носики, усики, ножки. Ладно, нормально. Будем жить. Парфюмерия супер.